Друзья, всем привет! С вами Светлана Енчева и мой канал «Переехать в Болгарию». Сегодня мы снимаем видео о том, как наш мастер делает топку для камина нашего клиента. В следующих видео мы покажем этот камин уже в готовом варианте, поэтому подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, и вы увидите, как будет выглядеть данный камин уже в готовом виде. Надо сказать, что наш мастер занимается каминными печами и барбекю уже более 30 лет. И всегда все работы по металлу, дереву и кладке кирпичей выполняет сам. Также наш мастер является сертифицированным сварщиком и имеет большой опыт работы. Надо сказать, что такое сооружение, как печь, камин или барбекю, является потенциально опасными для вашей жизни и жизни ваших близких. И поэтому доверять такое дело, как кладка каминов и печей барбекю дилетантам, наверное, не стоит. Ждите следующие видео, подписывайтесь на наш канал. С вами Светлана Енчева. Всем пока!